в Одессе 57 рынков по официальной справке городского совета. Большая часть рынков имеет колоссальный оборот и деньги должны идти в бюджет города. Отсюда социальные программы и наполнение городского бюджета. Почему сегодня с одесского привоза порядка миллионов долларов ежесуточно уходит в офшорные зоны и за рубеж? Где наши руководители правоохранительных органов? где прокурорский надзор? Что сделали с уголовным делом, возмущенным прокуратурой Одесской области по хищению и публичной краже одесситов, известного на весь мир одесского рынка привода? Конкретные вопросы, я полагаю, надо задать руководителям прокуратуры города, прокуратуры области и поставить жесткий вопрос перед генеральным прокурором, кто в Одессе возглавляет и кто отвечает за прокурорский надзор в органах следствия и дознания, в том числе и по надзору за следствием милиции. Кроме того, далее судебная власть. А там судейский беспредел таком, что главари судебной власти четверть века могут наживаться безнаказанно, став миллиардерами, а одесситов топтать именем Украины. Вдумайтесь, нашим с вами именем. И вот там сосредоточена самая крупномасштабная организованная преступность и коррупция, какая процветает и торжествует в Одесском Поэтому цель акции протеста – назвать вещи своими именами, найти можно сделать первые реальные шаги конструктивного диалога с теми руководителями, которые представляют эти органы, в случае непонимания, ставить перед высшим руководством Украины вопрос о несоответствии занимаемой должности.